Девчонки со мной общаются, они мне говорят о своих желаниях, в основном пастор, я хочу, чтобы то, там, то, хочу замуж, сколько детей и прочее, прочее. Ну, как бы, ну, с одной стороны, поплакаться папе, с другой стороны, чтобы папа молился. Ну, ладно, значит. И вот, когда у нас начались общения с Ирой, она мне создала большую проблему в самом начале. Потому что, если кто-то хотел себе еврея мужа, кто-то хотел там, Арменина. не знаю, да, армянина, кто-то еще что-то хотел, вот. цыгана. А вот Ира говорила, а я пастор, я хочу себе человека чернокожего. Там. Там да. А, а ты не да. да. Шкиру. Африка. да. И я говорю, ну хорошо, ну цыгана я бы нашел бы, ладно. Еврея тоже можно. Армянина можно найти где-то, грузина, да. То есть, как бы, это такое, что здесь у нас есть. водится, да. А вот, думаешь, африканец. Я говорил, ну где я тебе возьму африканца? И это было действительно проблемой для меня. Потому что она не хотела других. Я ей предлагал, говорю, давай ну, на Троещину поедем, там китайцев полно, все они одинаковые, все это сам". Я вот я ее предлагал, она не хочет видеть китайцев, говорит, перепутаю, они все одинаковые. Вот. И вот прошло время, но тем не менее, я так это, честно говоря, сказать, что у меня вера была на темно африканца не очень. Но тем не менее, Бог сделал свое дело, да, и когда в прошлом году, у нас в служении появился высокий казак, yes, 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 yes. Да. африканский казак. Вот. Я задумался, что для Бога нет ничего невозможного. Yes. Да. Вот. И вот, представьте себе, вот, это ты уже у нас получается уже месяцев 9, да, 9-10 месяцев. Он, он как то Мало того, он не просто пришел к нам, он растворился среди yes. нас. Он уже, когда-то у нас были праздники сюда, тут, да, он наш, да, он просто раз и наши, и все. Вот наш Переяславский и все. И как то Я посмотрел, Боже мой, думаю, Господь, Ты всемогущий. И вот представьте себе, теперь, пару недель тому назад, буквально две недели тому назад. Ира мне звонит, будь здоров. Знамение, знамение. Да. Это не небеса. Ира мне звонит, говорит, пастор. А, это было в субботу позапрошлую, да. Значит, пастор, что? Ну, что, что? Ну, в общем, поехали мы туда, потом поехали туда, а потом, он говорит, встал на колено, Люди бачили. Там было, да? Пекторали. Пекторали. Встал на колено и сказал, будь моей женщиной. И дал колечко ей, И я говорю, сколько времени ты взяла на размышление? Я сказала да. Вы знаете, я, я как пастор, да. мне очень тяжело чем-то удивить, да, что, что связано с людьми. Потому что что только люди не вытворяют, да, это ну, ну, удивительно нельзя. Но вот Бог удивляет все время. Да. Есть такие вещи, которые ну, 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 никак нельзя придумать. Как бы я ни вычислял со своими логарифмами и прочими, оно бы не вышло бы ничего. Но Бог раз и решил. И вот они решили создать семью. Идите сюда. Мы вообще были все с вами удивлены, когда первый раз Патрис появился в церкви. Потому что когда к нему подошли поговорить с ним на русском языке, Він відповів чисто українською <ріст> <ріст> <Скаля> не не українську. Это нас немножко тоже удивило. А тут они, в общем, решили, что надо уже полностью. Вышиванки, как положено, жупан. Мы сегодня говорили про оселедець, конечно, но некоторые нюансы могут быть. из-за этого у них был маленький такой конфликт какого цвета должны быть рубашки ну ничего но они все равно решили вот как у нас на украине да ярко у нас на украине да, хорошо в общем сегодня они попросили чтобы мы их благословили вот на более близкие взаимоотношения мы их не объявляем мужем и женой нет просто сейчас перед всей церковью мы их объявим женихом и невестой я не знаю, сколько времени они будут готовиться. Может, полгода, может, год. Я не знаю, сколько, да? Но им необходимо это время. Необходимо готовиться. А в чем готовиться? Не к свадьбе. Тут еще до свадьбы мы их не благословляем. Вот когда они будут готовы, мы их благословим уже на подготовку к свадьбе. Пока не надо деньги откладывать, не волнуйтесь за это. Не надо уже там платье, поту, еще рано вам дать. Это время, когда люди вообще присматриваются, смогу ли я с этим человеком, то есть определиться, смогу ли я с этим человеком прожить всю оставшуюся жизнь. Мы, как и Бог, мы сторонники одного брака, одной семьи на всю жизнь. Не без того бывают в жизни всякое. Многие из нас в жизни получилось так, что не получилось один брак. Бог благословляет там по-другому, как-то все, всякое бывает в жизни. Даже если Библия говорит, что Павел пишет, что желаю, чтобы не разводились, но при этом он говорит, а если разведется, то есть он достанет уже жизнь. Получилось так, что развелось. Бог говорит, ничего, Бог милостивый. Он дает снова возможность, снова, потому что плохо быть человеку одному. И вот поэтому Бог хочет благословить вас. И мы хотим вас благословить. На что? На этот период времени. Пока уже не вы, вы окончательно скажете «да». Потому что всякое может быть. Вот как я учил вас в серии проповед, учений «Брак и семья», я говорил, собираются два государства. Да. Украина и Конго. Да. Вот Украина. У нее есть свой тризуб, прапор, своя конституция. <реш> Демянская конституция. <реш> да, <реш> вот, да. Своя сала, да. То есть <реш> вот образ жизни свой, опыт жизненный, <реш> да, <реш> вот. Вот она набралась за свои вот 18 лет всего этого, да? А вот представитель кон. У вас три зубы или что? Ну то не важно. <реш> Тоже что-то есть. Ев, какой-то, да? Ев, ев. Герб, прапор есть, да, державный, своя история есть, своя культура есть, свой опыт жизненный есть, то есть, и я вам скажу, сто процентов, оно с Демянским... ...десь что-то е, да, те же козы, коровы, гусы свои да, но менталитет совершенно другой. Кроме того, Ира воспитывалась в постсоветском пространстве, он воспитывался с француз... бельгийским таким диалектом. Понимаете? Это совершенно разные люди. И мы можем сказать, ну это же Бог соединил, да. А почему могут быть конфликты? Мы разные. И когда сливаются в одно два государства, чтобы стать одним, обязательно будут конфликты. То есть недопонимание. Почему? Не потому что плохие, а потому что научены по-разному. Он смотрит на деньги так, она смотрит на деньги по-другому. Да, вот, например, банальный пример. Например, поженились, и скандал в первую получку. Почему? Он воспитывался, где деньги Тома лежали в одном месте. Батько приносил гроши, маты приносила гроши, все, кто приносил гроши, складали. И если нужно было что-то взять... Казали, я взяв 10 гривень, я взяв 100 доларів, я взяв 5 тисяч доларів. Тобто, сказали, так да, і взяли. Да? Але всі знають, що там лежать гроші. Да? І це нормально, так. Да. Хто відповідає? Всі, але всі контролюють, А у неї вдома у палучку з батька витягали все. І звідси заначку витягали, і звідси заначку витягали. Все. І все перед жінкою вложилось. Да? И жинка, она была распорядником все гроши. Значит, он научился, что дома у всех права одинаковые. А она в получку первую, я не помню, где гроши? Гроши должны быть у жинки, и все. И начинают, а почему, а потому? Не потому что они плохие, просто у них дома было так. И вот как дома, они пытаются построить. И начинается первый конфликт. Кто распоряжается деньгами, кто там еще что-то делает, кто должен то делать, то. Вот на мелочах. А вы знаете, что на самых мелочах все строится. Или в этих мелочах оно будет скрепляться, или на этих мелочах разрушаться. Поэтому им придется сейчас вот присматриваться друг к другу. Как говорится в кинофильме «Кавказская пленница» да? – торопиться не надо. Здесь торопись, не надо. Здесь надо спокойно относиться, приглядываться, смогу ли я. Вот он так себя повел. Вот он покупает сразу три, три пачки мороженого. Одну мне, сам две съедает. Утрирую, да? Сможешь ты это терпеть или нет? Или я не буду там это... То есть вот, а он такой, он говорит, а это нормально. Я всегда Вещание, себе я меньше не меньше двух пачек покупаю. Да. А тебе и одной хватит. Все. То есть, это нормально? Ну, нормально. То есть вы должны, это период, когда вы присматриваетесь. Сможете ли вы терпеть? Сможете, потому что это уже все. Раз расписались, и до свидания. Уже никуда вы не денетесь. Нельзя уже. Я передумал, заберите назад, заверните. Все. Уже нет, нельзя. Это раз и на всю жизнь. Поэтому этот период времени смотрите. Смотрите за характером друг друга. Это не значит, что не по-моему... До свидания. Я поехала до мамы. Нет. Нет. Это период... А может мне что-то поменять надо? А он скажет, а может мне надо как-то перестроиться? Ведь я наш украинка? А он немножко по-нашему не понимает, у нас так. И вот, вот это вот, вот надо сгладить это все. Вот поэтому вам дается неопределенное время. Мы, но теперь мы видим, что когда вы идете по Переяславу, за руку держитесь, до сих пор вы не держались за руку, теперь вы можете держаться. Так палец, так вот, и на расстоянии на Вот когда мы вас увидим, мы теперь скажем, а что это они вдвоем ходят? А они же и невесты. То есть мы понимаем, это люди, которые отделились для того, чтобы что-то... Они пытаются. Еще что, в обязанности не входит. То есть есть и обязательства. Наступит момент, когда нужно трезво подходить и здраво. Увидеть, что нет. Ну, к примеру, да, нет. Нет. Нужно сказать нет. Значит, что? Помолка расторгается, ты свободен, свободно, ты свободен. И никаких, то есть остались друзьями. Здесь нету никаких обвинений, никаких ничего. Просто люди поняли почему? Бывает в начале вспышка, вспышка влюбчивости, вспышка понравились, понравится, И когда вот такая влюбчивость, она ослепляет. И ты не видишь какие-то недостатки, с которыми потом ты не сможешь смириться, совершенно верно. Поэтому, когда успокоится вот это конфетно букетный период, да, и вспышка остыла, вот тогда реально люди смотрят и реально принимают решение. Да, да, вот поэтому месяц, два, три, уже мы не просто Ира и Патрис на расстоянии, не -не, а мы уже теперь какие-то взаимоотношения. Как ты относишься к тому? А как ты относишься к деньгам? А как ты относишься к тому? И вот оно будет, конфликты будут. Это нормально. Это нормально. Но при этом сможешь ли ты менять эту атмосферу, с чем ты смиряешься, с чем ты не смиряешься. И вот тогда будет результат. И когда они уже скажут «да», вот тогда мы вас благословим уже на подготовку с вами. Уже, я понимаю, тяжело, у нас сейчас такой период с зарплатами туда-сюда. Это не важно. Бог все усмотрит, тут переживать вообще ни о чем не надо. Усмотрит поездку в Африку, с вот, Викрухи, там все. Все с Витой, с митой, все, все. Наташа, поехали, мы приехали, вот мы с демянцами, прямо. Туда. Ну, это мы посмотрим, конечно. Но сейчас вот этот период когда мы их благословляем на то, чтобы они присматривали. Помог. Аминь. Аминь. Вы готовы? Так, а вопрос. Патрис кому-то уже что-то обещал из Если у кого-то из девушек, парни, я не спрашиваю, из девушек какие-то претензии к Патрису, у тебя? Хорошо, никому ничего не обещал. Хорошо чего-то пообещал. Патрис, посмотри. Ничего никому, да? То есть вы свободны, да? Никаких обязательств, никаких обещаний, все нормально. Хорошо. Ну тогда выходите, <с insights> будем голосовать. <нас perspectiva> Ты покажи, что он тебе колечко. колечко полос. Ну что, готовы? страшно. я во имя Иисуса Христа, Матриса и Иру. На этот период, Господь, я прошу, этот благодарительный период, период, когда они будут присматриваться, анализировать свое сердце. Я прошу, Господь, особую бдительность, Господь, мудрость, Господь, особенно сейчас нужно на милосердие Твое, во имя Иисуса. Откроем волю Свою, Господь, и вложи в их сердце. Укрепи их взаимоотношения в дружбе, Господь, на этом этапе во имя Иисуса Христа. И освети, Господь, эти взаимоотношения своей святостью и чистотой во имя Иисуса. благословляем именем Иисуса Христа. Честь Аминь. Аминь. Кто-то Знаю, пришел в той час, <связывая> доля съеднала нас, и ты моя, моя, <связывая> сердце <связывая> мое, ради

Ты все мои дни и мои ночи, моя любовь